VIP зависит от того, сколько каких решений туда применено, насколько эксклюзивный материал, и он может быть там от 250 тысяч за метр до 450 тысяч за метр. Но все это я называю еще без стоимости интеллектуальной системы управления офисом. Потому что если сделать интеллектуальную систему управления офисом с точки зрения там, всего офиса, то это обойдется где-то еще дополнительно от 50 без НДС на метр. На самом деле не всегда весь этот набор нужен. И, не знаю, по нашему опыту мы уменьшали цену где-то до 30% целесообразных решений.